Привет, ребят! Вы вновь на просторах развлекательного канала «Помидорка за решеткой». Меня зовут Бакштеев Дмитрий. Мы с вами продолжаем играть в GTA 5, проходить именно. Надо съездить к Лестеру. Воу! Что это? Это что сейчас было? Ну-ка попробую еще раз. Нет? Нихера? Ну-ка пошел нахер отсюда. Я не к Лестеру, мужик! Интересно, что же это? Okay, buddy. There you go. И уверен, этой бы смс-ки не было бы, если... Франклин, ты че летаешь так? Шесть просто. Я не могу. Это выглядит очень здорово. Боже мой. О, здравствуй, мужик. Круто играешь, чувак. Дюна Бич Кафе. Вагасы, баласы. What's up, man? Sit down and face forward. Now I don't have a lot of time. I know you need money. Did Michael tell you about Life Invader? Oh shit, y'all two did that? Look forward. We're two strangers having a friendly chat. And don't pretend that you liked Jane Norris. Oh man, I don't know, homie. I mean, yeah, the dude outsourced work to child slaves. Then stole and sold everybody's private information. And even ripped his own friend's ideas off and walked around like the Messiah while doing it, but... Man, I don't think the nigga deserved to have his fucking head blowed off on TV. Oh, well, aren't you just a moral majority? You know, that's why the world is the way it is today, when a paid thug gets all namby-pamby when someone asks him to act like a paid thug, and for a good cause. Man, check this out, homie. I like blowing motherfucking fools' heads off just as much as the next psychotic asshole. But I just don't look at the shit as doing a good deed. Well, now you can, because it's not fools' heads, it's assholes' heads. And not just heads, you know, trashing cars or planting lies, forging evidence, anything we can do to take the battle back to these turds. You know, we'll fix the market in our favor and we'll right a few wrongs while we're at it. Shit, okay, cool. Right, so, you heard of Mollus? Hell yeah. Okay, so there's a new mollus, sort of a super mollus, and it's called Priapulse, and it's giving the living rigor mortis. Only Brett Lowry, CEO of Bilkington Research, paid off the FDA, and he doesn't care that his hardness pills are giving desperate middle-aged men the world over heart attacks. Damn, man, that sucks. Yeah, it does. Now, Mr. Greedy Lowry is staying at the Von Krastenberg Hotel in Richmond. Of course, he'll be well protected, but if he goes away, then America goes back to using mollus, and Beta Pharmaceuticals gets a big bump in the price of their stock. Damn, man. All right. Fuck it. I got you. I thought that you would. Now, consider using a sniper rifle or sticky bombs. You know, whatever. Do it your way, however you want. I'm gonna make the investment. We don't speak about this or anything. Now walk away, and I'll stay here till you're gone. Отлично. На это можно сыграть, кстати говоря. Так, давайте-ка зайдем в историю. Па-па-па-па-пам. А. Да ладно, почему? Че за нахер? Почему не сохранился диалог в заставках? Черт. Я хочу поставить на эту херню на бирже, но я не знаю. Is this your idea of low profile? Иди ты в жопу. СМС, Стив. Ребята, надо потолковать глазу на глаз. Это мы. Это были уже Майкл. Ребята, вам нужно подготовить машину, бла-бла-бла. А, вот почему все сделал Тедди, потому что Франклин не видел СМС. Дойдем-ка в интернет. Инвесторы охладили к акциям Cool Beans. Bean Machine увеличивает прибыль с помощью лазеек в налоговом законодательстве. Акции идут вверх. Можно купить Bean Machine.
Раз акции идут вверх. У нас 85 тысяч. Давай. Да. Почему я так раньше не делал? На 5 кусков купим. Так, продолжить. Что-то там, Pharmaceuticals. Радио Лос-Сантос не то. Давай, ну уже. I'm having an okay vacation, but you can't smoke anywhere out here. Черт. Может, здесь? Биржа закрыта на обслуживание. Твою мать, ну так и честно, я не знаю, на что тратиться. Ну и ладно, и хер бы с ним. Пошли. Сейчас, может, увидим. Снайперская у тебя есть? Есть, но, по-моему, без глушака, да? Отличная стоянка. И видите, одни и те же тачки везде стоят. Разве что там в конце самом есть. Довольно-таки крутая машинка. Да, вот это, конечно, надо исправлять. Давай. Обожаю то, как он ворует машины. Стекла не разбивает, по крайней мере. Вот эта машинка. Охренительно, да? Вот это она поворачивает, блин. Жесть. Она без этого читерного умения зашибись идет. Очень. Неплохо идет. Так, мы будем сейчас убивать человека. Этим самым подорвем немножко. Ну, то есть, да, подорвем немножко акции какой компании, они полетят вверх от этого бума. Но мне бы хотелось, конечно, чтобы нам еще рассказали, что это за компания такая. Так, стоп. На инвалидное место? Что, издеваешься? Еще и криво. Угу. Отсюда будет выходить. А я отсюда и выстрелю. Или лучше наверх. Одна минута до выхода цели. Выше подняться будет самая она, я думаю. Бляха, ну не так же. Франк. Сет 7 секунд. А уходить известно, как мы будем. Прыгнем, там есть трамплин. Должен быть, по крайней мере. Вот он, да, трамплин. Let's move it out, people! We need this area cleared! Это кому он сейчас крикнул? Охренеть, вот это я лоханулся. Вот это я лоханулся.
Не-не-не-не-не, пошли. Быстрее. Пошли. Быстрее. 5 секунд до выхода цели. Блин, вот это красиво было, конечно. Так, цель должна выйти сейчас. Ад, блин. Сделано. Man, you get what you give out, Mr. Lowry. Я думал, он справа причем будет выходить, он слева вышел. Они должны просечь, по идее, что я стрелял отсюда. Больше нет. Что, готов, малыш? Черт, отсюда не прыгнем. И как же мы тогда будем прыгать? Вот отсюда. Ясно. Погнали, блин. Ну, прыжок не засчитался, конечно. Жалко. Но при этом задание выполнено. Бонус за снайперское убийство. Получили денег $9000. Статус золота, потраченное время. Бла-бла-бла, все отлично. Мы сделали это для Лестера. Скажи, пожалуйста. Hey, it's done. I know. Good work. All right, well, she, let me know about the next thing. Will do, but before that, I've got to tell you something. Our investment portfolio is getting a little, successful, so I figured we needed some tangible assets, you know, property. So we bought a house in the Vinewood Hills. Yeah, sure, man, whatever. You know best about this shit. And we needed someone to live there, you know, for tax purposes, so some guys are moving your stuff in. Oh, shit! Meaning I don't have to live with my crazy-ass aunt no more? Man, I don't know what the fuck to say, dawg. Don't say anything, especially if a man in a suit comes to the door. Ah, I'm joking. That probably isn't gonna happen. It's yours. Enjoy it. 3671 Wispy Mound Drive. Отлично! У нас новая домина. Ну-ка. Ну, где дом-то? Ух, ни хрена себе. И чё б там же? Да, и чё б там же. Беверли опять хочет там что-то, какое-то заданиеце дать. Но, скорее всего, он опять скажет, мол, сфотографируй для меня несколько звезд. Всем этим мы будем заниматься обязательно, но... Убийство. Ай, ладно. Давайте вот это задание выполним, потом домой съездим. Мы будем, конечно, заниматься, но в стримах, как я и говорил. Может быть, если вы мне скажете, что... Подождите, ладно, договорю потом. Hey, I spoke to Steve. We're ready to move. I gotta take the loot to this guy me and Trevor met, Devin Weston. Big time investor or something. Oh, alright, sure. Well, I'll see you at the lot. Так, потом. В общем, если я узнаю, что задания будут пропадать вдруг, то я, конечно же, раньше начну их выполнять. Okay, you know Redwood cigarettes? Sure, the cigarette that built America. They've rigged a jury to throw a class action lawsuit that would cover the treatment costs of thousands of emphysema sufferers. There are 4 corrupt jurors on Redwood's books. I'll send you the details. Oh, and we only have a few hours to make them disappear. The court case is tomorrow morning. Is that all, dog? Shit, that's quite a favor. And that's quite a house you're living in. Get this done quickly, and I'll try to throw in a sweetener as well. Now, I'd advise picking up some long-range hardware to get this job done. You'll be helping a lot of people with this, Franklin, including anyone who might have a sizable investment in, say, debonair cigarettes.
Дебанер сигарет. Так. Окей, подожди. Испучи, бла-бла-бла. Удалили. Дебанер сигарет. Давай. Рынки. О, дебанер. Мы сейчас их купим. Подожди, а есть еще? Нет, только такая, да? Почему не написано cigarettes? Сигареты дебанер, видимо. Ну ладно, компания такая. А вот здесь вот можно уже инвестировать конкретную сумму. 50 тысяч долларов. Я так думаю. Купить, подтвердить, продолжить. Что у нас там? Главное. Процент доход бин машин. Пока падает все. Но бин машин пока падает цена. Нормальный? Как ты это сделал? Блин, времени-то осталось, херня. Что-то я задумался. Давай, родной, машина нам позволяет быстро гнать. Отличная у тебя реакция, мужик. Мало времени потеряли на этом. Зашибись. Круто. Приехали. Ой, а вот это не круто, нихера. Ага. Первый есть. Понятно. Я думал просто... Я почему сейчас с пистолета начал стрелять, чтобы времени не терять? Я думал, эти точки показывают, где находится место, откуда легче убить. А они, оказывается, показывают цель. О, отличная дорожка для велосипедистов. Так, эта машинка теряет дорогу при большой скорости. Очень легко. Все отлично. А вот это херово. С дороги. Извините. Пропустите. 5,5 минут. Блин, там сколько их вообще, я забыл. Может его задавить нахер? Отсюда не видно, блин. Время потерял. Ну да ничего страшного. Где он? На яхте своей. Surprise, motherfucker! Тихо. Сердце не хочу. Хочу в голову. Западный Вайнвуд, медицинский центр Эклипса, ищи грязные окна. Охренеть, молодец. Без подготовки, без ничего, просто... Лежаем, убиваем тех, кого видим.
сохранил управление. И то хорошо. Damn, I ain't got much time left. А что делать? Что делать, жизнь такая? Зато машина быстрая. Франклин, мы справимся. Я в тебя верю. Значит, и ты поверь. Блин. Да, но все-таки на такой скорости я немножко управление теряю. Ничего страшного. Одна авария. Ох, чуть было не случилось. Вторая. Это еще не показатель. Оу! Чуть было не проскользили колесами по крыше этого бедного малого. Быстрее, 3 минуты 40. Давай, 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 явно сюда. Не зря здесь этот кран стоит, а? Давай, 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 грязное окно, блин. Там мойщик окон, что ли, блин, я не знаю. Что тут окна моют, если он сказал грязное окно в прямом смысле? Нет. Не в прямом. Ай, ай, нет, нет, Тревор, нет, Майкл, Франклин, помогите, жив, цел. Ни хрена себе, ты терминатор, блин. Всеми именами уже назвал. Присяжные. Так, сколько осталось? Без палева, на самом деле, сейчас убиваем присяжных. В этом и суть, собственно. Ну ладно. Отличная способность, охренительная просто. Вот такие вот крутые тачки, чисто для Франклина. Он умеет их держать на дороге, он умеет обуздать эту власть. Эту скорость. Это твою мать, пропустил. За своей балдежкой пропустил поворот. Немножко мазался. Отличная дорога. О, вот это вот поворот, блин. Ай-яй-яй. Нет-нет-нет-нет-нет, занос. Уходить мне тут не надо, дядь. Охренеть. Отлично. Даже без этого режима бы проскочил. Мотоциклист, да? Все супер. Мы сделали это. Hey, L, it's done, homie. All of them. Very good. I'll be in touch. Woo! Ой, блин, нажал только левый стик. 7000 баксов получил. Вот это бизнес. Держать машина. Блин, охренительная тачка, мне нравится. Я ее крушу нахер. Да, я расхерачил знатно. Это не я делаю, это она так едет сама. Ни хрена себе. А это я сделал? Своей аварией, да? Да, кажется, на то. Похоже на то, точнее. Ну что, вот она, еще одна такая машина. Вы же не будете против, если я одолжу у вас тачку, чувак, а? О, ТП. Телепортация, это круто. Так, ну что нам, куда? Вообще рядом с домом, по идее, да? Может,
заедем домой. Это должно быть быстро, по идее. Там у кого-то кто-то что-то украл. Я опять проварганил этот момент. Да-да-да. Офигительно. На этих машинах, блин, я даже не знаю, как описать. Это просто... О, спасибо тебе. Это просто чудесно управлять ими. На этих дорогах. Особенно. Особенно вот со скоростью. Лихач хренов. Жесть. Я понимаю, что это нереально, но... Но здесь это реально. Еще как. Ай, не успел. Даже со способностью. Так, куда нам? Сюда? Нет. Ну, конечно же, не сюда. Нам наверх. Ну, ничего страшного. Да-да-да, и все вдруг на этих тачках начали ездить. Супер. О, моя машина уже тут. Это новый дом Франклина. Здесь можно сохранять транспортные средства, паркуя их в гараже. Гараж шире. Охренеть, да, Франклин? Ты даже и не думал, наверное. Скоро будешь жить в таком месте. Фу, ну-ка пойдем посмотрим, что в домике-то есть. О, у них там вечера. Да, вечеринка. Я тоже приглашен. Эй, ребят, чё, как жизнь? Эй, привет. Негостеприимный урод. Блин, охренеть. Ты чё такой шустрый, блин? Добрый день, соседи. Вот это красиво было. Франклин, ты лошара, Франклин. С пьяными малолетками не справился. Ну ладно, это моя вина. Увидимся в следующей серии, ребят. Всем спасибо, всем пока.